Мой кошелек небольшой такой, красный. Нет, не видел. Я сидела вон там. Вы не находили? На ее одежде запах антисептика. Это запах больницы. Не находил. А крем для рук с лимонным запахом. У меня там удостоверение личности и фото покойного отца. Может, обронила на улице? Там под бейсболкой тот же аромат антисептика и запах лимона. Не могли бы вы связаться со мной, если вдруг найдете его? Я работаю терапевтом. Погодите, девушка!